Да, вот это монстр. Все, 21 век, такие тачки. Раньше какая игра была вот, в этот в Need for Sony? Need for Speed. Только о таком можно было мечтать. Именно тюнинг. Обалдеть. Только, наверное, в Дубае такое можно увидеть. Просто красоточка. Просто. Кто это? Lamborghini. Вот так вот. Что это за марка? Это Lamborghini. Молодец, молодец. Вот значок. Вообще обалдеть. Просто красоточка. Мы с ваших квартир можем делать вот такой же тюнинг. У вас там старая квартира, а мы можем сделать вот такую вот вообще красоту. Что захотите, любой сложности. Ремонты в Дубае от компании Крафтбау. Делаем все хорошо, качественно и замечательно. Ну, у нас вот такая вот зверюка. Пока.